Ну, здравствуйте, мои дорогие. Наверное, полчаса я здесь согреваю уже это помещение. Дров пока насобирал с чердака, распалил. Перед этим включил вентилятор обогревочный. Ну, чуть-чуть начинает вроде бы теплеть. Еще чуть-чуть пар есть. Замерзла моя морилка. И канистра с жидкостью для опрыскивания тоже замерзла. Не знаю, что с канистрой делать, но морилку точно домой заберу. Морозы тяжелые, ребята. Как-то мне подумалось, что надо бы как-то птичек поддержать. Им несчастным кушать нечего, поэтому сегодня сделаем кормушку вот из этой доски. Это основа. Ну и крышу сделаю вот из этих двух кусочков ОСБ. Здесь у меня еще есть два вот таких крючка, которые вкручиваются. Вот такие. Так что погнали!
Итак, ребята, кормушка готова. Сейчас домой приду, повешу ее на балконе. Значит, сюда засыпаем зернышки. Желательно не сыпать сюда гречку, рис, то есть крупы, которые разбухают, набухают. И сюда. На шпажку вот сюда одеваем сало. Сало нужно не соленое. Зима суровая, нужно птичкам помогать. У нас на балконе много прилетают всяких синичек, снегирей. Мы им там в баночки ставим, но банки неудобно им, и они боятся. Лучше повесить где-нибудь там повыше. Не нужно делать уже там прямо такие супер полированные, шлифованные, покрашенные кормушки. Лучше сделать 5 таких простых, чем одну полированную. Птички будут вам благодарны. Зима суровая, надо помогать. Ну а на сегодня все, ребята. Берегите себя. Всем пока.